Если вы хотите, чтобы ваше SEO работало, вы обязаны разбираться в технических аспектах. И это фундамент User Experience для вашего сайта. И о том, конечно же, как Google и ChatGPT понимают ваш сайт. Об этом заявил Конор Салливан непосредственно в своем посту в соцсети Twitter. И там же опубликовал 10 пунктов по оптимизации сайта, как он считает, самый важный чек-лист. И на третьем месте у него занимает пункт дублирования контента. Сегодня в этом видео мы разберем эту действительно странную тему, которую почему-то обходят стороной. Меня зовут Николай Шмычков, это телеканал SEO Quick. Поехали! В SEO-сообществе до сих пор существует путаница вокруг дублирующего контента. Вопрос звучит просто. Может ли это действительно навредить вашему сайту? Но ответы действительно противоречивы. И давайте вы немножечко разберемся, потому что это мешает принимать те самые стратегические роли. На одном из Help Hangout'ов Джон Мюллер дал красноречивый ответ. Google никак не наказывает ваш сайт за дублирующийся контент. Но он может просто не показать дублирующую страницу в поиске. То есть, если у вас на сайте существует каждой страницы по дублю, есть очень высокая вероятность, что он просто не покажет страницы, которые он посчитал дублями. Но ваш сайт наказан за это никак не будет. В чем минус? А вы не узнаете, какую страницу он не показал и не объяснит почему. Но если посмотреть с другой стороны, окей, штраф Google никакой не присваивает, не добавляет вам знак минус к сайту. Но за счет того, что вы создаете на каждую страницу по дублю, ваш суммарный PageRank сайта, да, тот самый старый показатель, размывается по всему сайту, таким образом ухудшая его общее качество. И таким образом, вроде бы сам Google вам не вредит, но его система расчета алгоритма для вашего сайта вредит. И каждая дублирующаяся страница, которая попадает в индекс по вашей ошибке, либо чьей-то другой ошибке, в целом понижает рейтинг вашего ресурса. Как отмечает Мэри Хейс, если сайт содержит много скопированного контента, особенно с внешних источников, это тоже может повлечь к негативному ранжированию и общему восприятию качества сайта. А это значит, что это снизит вашу ранжируемость по конкурентным запросам. Подведем вывод. Получается, что дублирование контента – это действительно техническая серьезная ошибка сайта, которая может повлиять стратегически на продвижение вашего ресурса. И это действительно угроза, которая может вам навредить. И давайте сегодня мы разберем, как находить, как устранять и как предохраняться от подобной ошибки, как защитить свой сайт от возникновения дублей контента. Поэтому мы сегодня разберем вообще определение, что считается дублирующимся контентом, почему он действительно убивает органику, ну и действительно как его выявлять и устранять. Поэтому не переключайтесь, досмотрите видео до конца, здесь будет полная инструкция. Для тех, кто очень спешит, внизу видео будут тайм-коды, вы можете легко переключиться на нужную главу. А также, если вы до сих пор еще не подписаны на наш канал, не забудьте подписаться на наш YouTube и, конечно же, на наши соцсети. В наших соцсетях, например, я в Telegram постоянно публикую свежие новости, они там появляются впервые, только потом появляются в других соцсетях. Поэтому подписывайтесь на наш телеграм-канал и также заходите в нашу телеграм-группу. Ссылочку я оставлю в описании, где вы сможете напрямую пообщаться со мной. Давайте разберем вообще, какие существуют дубли контента глазами Google. Их всего 4 вида. Первый – это, конечно же, технические внутренние дубли. Суть заключается в том, что у вас есть одинаковые страницы с одинаковым контентом на разных урлах. И эти разные урлы могут быть абсолютно разными. То есть здесь кроется проблема в том, что они созданы технической особенностью вашего сайта, либо при ошибке создания страниц, либо какая-то особенность движка создает страницы. Например, пустые страницы без прописанных метаданных с шаблоном могут являться дублями, если шаблон генерирует одно и то же на них. В технических внутренних дублях я расскажу более детально. Хостинг дубли. Это тоже мы про них поговорим. Это такие дубли, которые создаются из-за ошибки хостинга. Чаще всего из-за ошибок конфигурации сервера. Яркий пример. Это когда нет редиректа с HTTP на HTTPS. Или у вас нет редиректа с 3W версии сайта на без 3W версию сайта. В итоге
у вас сосуществуют абсолютно одинаковые версии сайта на разных версиях протоколов и поддоменов. Поэтому я их называю отдельно хостинг дублями. Также существует, называется, собственные внешние дубли. Это когда у вас есть ваш контент на других ваших доменах. Когда вы один и тот же контент раскидали на разные вообще доменные ресурсы. И это сделали самостоятельно. И есть другая версия, внешние дубли от третьих лиц. Это когда копии вашего контента появились на чужих доменах без вашего ведома. Когда вас скрепили через RSS, например, или репосты пресс-релизов, рерайт без ссылок, тому подобных вещей. Это тоже такой пример существует. Давайте мы разберем каждый отдельно. Но прежде чем мы будем разбирать всевозможные виды ошибок, которые могут быть с каноникалом, я сначала давайте расскажу, как вообще в целом их искать. И искать их можно по-разному. Например, самый простой способ это, конечно же, проверить через сайт двоеточие и конкретную, допустим, страницу и добавить, допустим, конкретный запрос. То есть можно увидеть иногда по какому-то запросу, вот через такой оператор можно себя перепроверить. То есть вот, например, можно взять купити меблі зі знижкою, вот такой вот запрос, да, и увидеть, что по этому странице он выдает вот так вот сейчас одну страницу, да, но если мы вернемся обратно в выдачу, мы увидим, что таких страниц будет несколько. Вот первая страница и первая страница. И вот мы увидим, что в выдаче находится как вот эта страница, такие страницы. Для вас они одинаковые. Для Google это разные страницы, две. Обратите на этот момент внимание. Второй способ, конечно же, это поискать странички с параметрами. Ну, например, на этом же сайте. Вот, обратите внимание, у нас вот есть вот там page. И мы берем вот так вот in URL добавляем. И вставляем вот этот вот page. И вот мы можем найти все странички, где присутствует page. Вот они вот немного, да, вот, собственно, но они в индекс попадают. Вы видите, вот эти бестолковые странички, они вот сюда попадают в индекс. Это один из способов тоже, на который можно обратить. Затем можно, конечно же, in title и, допустим, акции. Вот то, что мы смотрели. И вот они вот, видите, эти снова странички попали, которые вот являются дублями. Причем попала, обратите внимание, необычная версия сайта, которая находится на другом поддомене. Тоже мы ее обнаружили именно таким способом. То есть вот эти простые способы позволяют в Google Search Console сразу найти странички, которые попадают в индекс и мешают, собственно, ранжированию. Обратите внимание, они попали и показываются в общей выдаче. И таким образом вы запутываете Google, давая ей им ненужные страницы. Второй способ, конечно же, найти дубли контента, это воспользоваться краулинговыми инструментами, достаточно хорошими краулинговыми инструментами. Я использую для этих целей Screaming Frog, кто-то использует другие системы. Каждый выбирает ту, которая ему нравится. И неважно, какую версию системы вы используете, я могу сказать, что кто-то использует Ahrefs, кто-то, допустим, делает в Serpstat анализ контента. И здесь мы тоже будем скоро развивать наш веб-сайт аудит, который анализирует контент на вашем сайте, и мы в него анонсируем в скорости действительно функцию, которая будет анализировать ваш контент на дубли и проверять по Search Console, какие страницы у вас будут в дублях. Если вы хотите следить за свежими обновлениями нашего сервиса веб-сайт аудит от Unmiss, подписывайтесь на наш канал и переходите в чатик разработки, где мы можем обсудить, ссылочка в описании, обсудить, собственно, разработку нашего инструмента. Например, если использовать Screaming Frog, можно при помощи специального отчета Content Near Duplicates найти странички, которые очень близки к дублям. И также аналогично вообще можно найти все странички, которые касаются и полных дупликатов, если такие ошибки существуют. То есть мы видим, есть 3 ошибки: грамматические ошибки, показывают близкие дупликаты и ошибки при написании. Мы проверяли ошибки при написании, нужно специально делать словарик, чтобы оно лишнее не попадало, потому что чистить это что довольно сложно. А вот New Duplicates, он не врет. Он действительно проверяет странички, у которых действительно есть большое сходство. То есть, условно говоря, вот эта вот страничка, она очень похожа на другие странички по точке зрения как раз
нашего сайта. То есть, и он говорит, где конкретно. Чаще всего странички, которые одинаковые, они вот имеют просто вот очень похожий контент, либо на этих страничках действительно очень мало контента. И мало контента и является той самой проблемой, когда у вас не ранжируется, ну, точнее, все странички в целом ранжируются плохо. То есть яркий пример, если вы не дописали контент, мало написали контента, то у вас получается, Google видит, ну, слишком мало контента, все остальное повторяется и считает, ну, а в чем смысл этой странички, да, и он может поругать вас за это. Поэтому очень важно, чтобы на первой страничке в индексе был сразу весь виден контент для поисковой системы. Вот. И вот здесь вот этот момент, вот он можно таким образом найти все странички, которые у вас попадают вот в эту проблему. Как видите, тут здесь очень много похожих страничек, и сразу понятно, что да, вот этот весь раздел очень похож на другие странички. То есть есть сходство некоторых страничек между собой, да, где контент очень сильно повторяется. Да, это тоже нужно исправлять, чтобы не было повторяющихся страничек. И работа по ним вот удобно делать через Screaming Frog, вытягивать повторяющийся контент. Следующий способ, самый простой, проверить при помощи Google Search Console. Куда смотреть? В первую очередь мы смотрим раздел индексирования страниц. Смотрим наши страницы. Здесь у нас будет опция, на этом сайте просто сейчас нет, на другом покажу. Если у вас добавлены сайтмапы, то, соответственно, опция будет у вас активна. Если сайтмапы не добавлены, она будет неактивна. В какой отчет мы смотрим? Мы смотрим отчет, который выглядит вот так. Страница просканирована, но пока... То есть страница является копией, канонический вариант не выбран пользователем. Вот именно вот эта страничка, это значит, что страница посчиталась копией, но это какая-то бестолковая страница попала в индекс, да, и она является копией какой-то другой страницы, и, соответственно, канонический вариант не выбран, но она является копией какой-то другой страницы. Можно проверить, конечно. Я не уверен, что ничего хорошего из этого не выйдет. Вот. Он считает, что это является... Вот смотрите внимательно, небольшое отличие в URL, да, то есть вообще мизерное отличие. Тут есть 3W-версия как раз этой же страницы. Вот Google посчитал их копиями. Второй пример на нашем сайте. Это если у вас есть страничка дубль, но canonical у нее прописан. То есть где их искать? Смотреть их нужно точно так же в индексировании страницы. И страница является копией. Канонические страницы, выбранные Google пользователем, не совпадают. Что это значит? Вы указали canonical у этой страницы, но Google посчитал, что он другой. Давайте проверим, что Google считает по этой странице. Скорее всего, что-то другое. Я, правда, не вижу отличия. Page 6. У меня ссылается canonical. У меня выбрано canonical page 6, но Google посчитал, что я неправильно прописал canonical для этих страниц. И он прав. Он прав, он считает, что это дубль вот этой страницы. Яркий пример. Пагинацию нужно делать так. Поэтому про пагинацию, если вам интересно, я вам расскажу. У нас есть ролики, есть подкасты. Я думаю, будет свежий подкаст по пагинации, по поводу глупых ошибок по пагинации, которые мы наделали и вообще многие делают. Если интересно, напишите в комментариях, я расскажу более детально. Существуют еще более сложные способы поиска дублей контента. Это вбивать через поиск фрагменты контента, искать повторы. И мы не будем о них говорить, они существуют, но они неудобны. Удобные я вам способы, самые удобные для SEOшников и для владельцев сайтов показал. Если вам нужно проверить ваш сайт на дубли контента, а это серьезная проблема, вы можете написать мне в мой Telegram. Ссылочка будет, конечно, в описании. Telegram, по которому можно заказать услуги. Мы проводим аудиты. У нас есть услуга поддержки, например, если вам нужно, чтобы за вами кто-то следил. Стоит она немного. Да, она стоит всего лишь на данный момент 20 тысяч гривен в месяц. Это для компании как раз удобно заказывать аудиты, следить, консультации, созвоны. Все это входит в этот простой пакет. Вы можете всегда заказать эту услугу у нас, если вам не нужны там линкбилдинг, не занимайтесь этим, но нужно за сайтом, чтобы кто-то следил и давал правильные рекомендации. Давайте перейдем к вкусному. Как находить, точнее, как исправлять вообще эти ошибки, вообще на что нужно смотреть еще. Например, как устранять технические внутренние дубли. Где они чаще всего встречаются, вообще есть еще способы. Самый простой способ – это проверка главной страницы. Технические дубли, дубли хостинга цепляются все за этот кусок.
И мы создали удобный себе файл, с которым мы работаем постоянно. Вы можете создать себе самостоятельно его, либо найти сервисы, которые это делают. Мы сделали простой, простой, достаточно сложный скрипт, где человек вписывает свой домен и смотрит статистику. И наша задача, как говорится, здесь не должно быть 302 редиректов, и может допускаться 1-2 ответа 200. Вот этот допускается конкретно. Вот мы специально его держим для себя. Простой способ проверить, нет ли вот этих вот зеркал. Потому что если бы были бы 200 ответы где-то здесь, это серьезная проблема. Фактически страничка улетает в дубль. И проверка зеркала сайта – это один из способов поиска технических дублей. А как их исправлять? Конечно же, нужно настраивать 301 директ на единственный вариант. То есть, соответственно, вот как оно здесь реализовано у нас. Вот видите, все 301, вот эти все странички идут, вот они ведут на 200-ю версию. И, конечно же, внутренние ссылки прописывать уже только на нее, то есть, чтобы не было вот этих, они не встречались, само собой. Ну и в Search Console, конечно же, нужно добавлять только эту версию. Разберем нашу ошибку нашего сайта, как раз SEO Quick. То есть, мы берем страничку, допустим, Post Page 2, которая у нас была. Вот, и, конечно, сейчас мне выдает 404 на удивление. Вот, у нас есть страничка категории Page 2, мы видим, что у нее даже не прописывается ни title, ни description. Такая страничка существует. Она реально существует. И мы, конечно же, возьмем сейчас, проверим при помощи нашего бесплатного расширения title и description. Увидим, что они прописаны неправильно. Но вот, собственно, почему она попадает, такая страничка, в консоль. Видите, у нее canonical прописан сам на себя. И мы говорим Google: друг, это важная страница. Но этой страницы попросту нет. Ее не существует, этой страницы вообще. То есть она мертва. То есть ее нет. И поэтому мы в Google отправляем вот эту неправильную страницу. А куда она должна вести? Наверное, на вот эту версию странички, которая ведет на посты. Угу. И даже и такой статьи уже нет. Причина простая. Эти статьи отличаются. То есть у нас эта страничка находится вообще по разделу блог. А ошибочно залетевшая страница оказалась неправильно. Ну, допустим, мы сейчас выберем статьи, блог posts, и вот, допустим, page 2. Попробуем сейчас перейти на ту самую страничку пагинации. Вот наша страничка пагинации page 2, которая является ошибкой. И вот мы при помощи этого расширения еще раз посмотрим. И обратим внимание, здесь все исправлено. То есть обратите внимание, что вот эта страничка ведет уже себя правильно. И если я попытаюсь вот эту страничку проверить через поиск, я увижу, она как бы есть, она в индекс попадает. Но каноничная версия является как раз статьей SEO Quick. То есть если я вот пробью именно вот так и проверю статьи SEO Quick, запрос. Обратите внимание, вот все странички, вот теперь они выводятся, да, вот по такому запросу. Но обратите внимание, что, да, то есть, вот давайте вот эти вот категории. Вот видите, вот эта ошибочная страница, которая не существует. Они еще до сих пор висят в индексе, потому что прошлые ошибки не были поправлены. И вот если мы посмотрим на эту страницу, вот ее ошибка будет видна. Как вы видите, можно легко их найти. И также нужно их легко исправлять. А что нужно исправлять? Здесь должна быть каноничная версия на правильную версию страницы. То есть это, допустим, у нас категория у нас были там по соцсетям изначально должны были попасть. Категория SEO. То есть нужно выбрать категорию SEO, выбрать статьи и выбрать первую версию страницы. У каждом сайте свой метод поиска той самой каноничной версии. Того, как вы понимаете, таким образом могут попадать самые разные страницы технического вида. Например, странички, которые генерируются при помощи параметра. Например, параметр там print, некоторые фильтры, которые вы выбираете в магазине, все это сюда может попадать. Конечно же, категории у нас и теги в блогах, некоторые могут неправильно попадать и попадать в мусорные такие страницы, которые не оптимизированы, для которых вы не писали title, description. И, соответственно, этот мусор тоже является дублем. Заметьте, дублем будет являться то, что не имеет title, description, то, что не имеет контента, и, конечно же, то, что является техническим дублем, то есть то, что нужно было закрыть пагинацией. Вот эти все моменты могут быть. И, конечно же, самый такой важный момент, это когда есть многоязычная версия, но в ней не прописан hreflang. Как это должно быть? Ваш сайт
мультиязычный, да, он имеет, конечно же, несколько версий. Русскую и украинскую версию, если мы говорим, допустим, про вот на примере нашего сайта. Ваш мультиязычный сайт может иметь и 35 версий, как я рассказывал в прошлом видео, посвященное бинарным опционам. 34, там даже 34. Вот. Вам нужно всего лишь открыть код сайта и поискать у себя через поиск несколько операторов. Первый оператор это lang, и вы должны его увидеть в шапке. Это ваш основной адрес вашей страницы. И второй оператор, который будет идти ниже, он называется hreflang. Они все должны находиться в разделе head. Это все раздел head. И вот вы их видите. И hreflang содержит на самом деле всего лишь несколько записей. Он содержит запись основного языка и альтернативного языка. Есть еще xdefault, который нужно тоже прописывать. Вот, ну, к примеру, вот основной язык, да, вот это вашей страницы, это дублируется эта строчка. И альтернативный язык. Если есть другая версия языковая, вы таким образом говорите Google: Google, у меня есть версия на другом языке этой страницы. Почему так? Некоторые языки реально очень похожи между собой. Да, есть похожие языки. Но если вы таким образом указываете при помощи hreflang эти дубли, то у вас не будет никаких проблем. Про hreflang у меня есть подкаст, его можно послушать у нас на сайте, если вбить в поиске в блога подкасты и вбить запрос hreflang. Этот подкаст можно прослушать просто прямо на сайте. Можно слушать в Apple подкастах, чтобы там удобнее было. Можно непосредственно на YouTube. Как вам нравится. Как видите, я его записывал очень давно. После того, как вы нашли все дубли, ваша задача, конечно же, решить, что с ними делать. Технические дубли закрываем, делаем редиректы, настраиваем canonical, прописываем hreflang для языковых версий. Удаляем технические страницы, которые создают дубли. Удаляем вообще возможность создания этих страниц. Иногда какая-то ошибка генерирует эти страницы, и ее нужно закрывать. Ну и, конечно же, самый простой способ. Можно позакрывать множество страниц сразу в robots. Например, прописать в robots те параметры, которые вам нужно закрывать. Там UTM-метки, например, можно позакрывать в robots, чтобы они не индексировались. Это на самом деле самые простые способы, которыми можно избавиться от технических дублей. Что делать, собственно, с другими дублями, которые я перечислял? С хостинговыми мы тоже разобрались, там не так все сложно. А вот если есть дубли контента, которые вы насоздавали на других сайтах. Здесь проблема кроется в том, что чтобы с ними бороться, нужно, конечно же, переписывать ваш контент, обновлять его. Там, где вы можете его отредактировать. Если есть такая возможность, обязательно этим займитесь. Но есть еще особенные версии дублей, про которые я бы хотел поговорить. Например, есть версии, мобильной версии сайтов. Они раньше располагались по домену m. и дальше шел домен. Вот такие версии сайтов, таких называют еще m.com, да, для них используют canonical на основную версию. И вообще, в принципе, по-хорошему переходите на адаптивный дизайн, а эту m.версию закрывайте. Она уже устарела, и сегодня, получается, она у вас будет основной, забирать 90% трафика, учитывая, что весь трафик на мобилках. Зачем вам тогда десктопная? M.dot развивайте тогда уже. Нет, лучше всего способ сделать canonical постраничный с одного домена на другой, да и по-хорошему, собственно, и перейти на нее, а потом, когда трафик упадет, сделать редирект и забыть. Есть еще такой пример, когда у вас сосуществует несколько сайтов, которые похожи друг на друга. Да, иногда вы создаете сразу 2 десятка сайтов, 3 десятка сайтов, в надежде, что какой-то выстрелит. Вот он 1-2 выстрелило, да, остальные мертвые. И вы не знаете, что с ними делать. Домен есть, контент есть, и что с ними делать. Самый простой способ — это, конечно же, убить эти сайты и редиректнуть на себя. Понятно, да, надо делать, чтобы эти сайты как-то находились на хостингах, не привязанных к вам, то есть, чтобы Google не понял, что это вы сами эту сетку организовали. Такой метод существует, его часто пользуются. Я знаю людей, которые таким образом балуются, создают много сайтов в надежде, что один выстрелит. Если ты меня смотришь, напиши комментарий, типа «да, это я». Если же вы случайно открыли в индекс версию для разработчиков, я сразу говорю, бить по рукам таких разработчиков, иначе вы целую версию сайта, как в том примере, что я показывал, выбрасываете в индекс, и потом вашему сайту будет очень тяжело продвигаться, просто из-за того, что разработчик забыл открыть дверь, это ящик Пандоры, да. Когда вы работаете по разработке тестовой версии, закрывайте просто на пару логин-пароль, то есть просто dev-версия при попытке на нее захода показывает, введите логин-пароль.
как угодно. Любой способ аутентификации, сложный, простой, неважно, как вы это сделаете, главное, чтобы Google не зашел. Я не уверен, что если у вас очень маленький бизнес, вас кто-то захочет ломать, там, подбирать пароль, ну и то можно от этого защититься. Но просто пара логин-пароль при входе, это уже как минимум решит большинство проблем с вездесущим Google ботом. Роботом вы от него не спрячетесь. Ноу-индексом странички закрыть тоже вам не поможет. Я вам гарантирую. Закрывайте dev-версию исключительно на логин-пароль. Более того, так с ней легче работать SEO-специалист. Что же сделать, если дубли вашего контента находятся на вашем сайте, но вы сознательно их сделали у себя? Вот вы чью-то статью опубликовали, которая находится у других ребят. Поставьте Canonical на чужой сайт. Просто вот, что она взята с другого сайта. Более того, укажите ссылку на источник, что она взята с другого сайта. Таким образом, вы уже как минимум решите проблему, что у вас есть дубль контента, да, то есть, окей, вы трафик и так по ней, может, и не получали, а если человеку нужно переходить на эту страничку, таким образом можно себя обезопасить от проблем, да, юридических проблем, само собой. Второй момент, конечно, можно добавлять там брендовые вкрапления, ссылки, уникальные блоки в тексте, чтобы текст выглядел как ваш, если есть такая возможность, если вы дублируете где-то контент, почему бы и нет. У вас есть пресс-релиз, а вам нужно его переразместить на множестве публикаций. Переработайте их так, чтобы они не были похожи. То, что называется, уникализируйте свой собственный контент. Сейчас есть GPT, с этим очень легко. Подобавлять то, что нужно, правильный промпт, и у вас все получится. Ну и, конечно же, не забывайте публиковать материалы первым, чтобы, как говорится, Google зафиксировал вас как источник. Ну и, конечно же, если вы видите, что ваш контент в наглую воруют, какие-то очень крутые сайты, я советую вам установить DMCA. DMCA защищает ваши сайты непосредственно от воровства картинок, воровства текстов, видеоматериалов. Это служба, то есть где вы можете зарегистрировать, когда вы добавили ваш сайт, и она будет отвечать за отслеживание, чтобы с вашим сайтом ничего плохого не произошло. Я рекомендую всем сайтам, которые используют авторский контент, пишут свои собственные материалы, обязательно ставить эту защиту от воровства, потому что таким образом эта служба уже напрямую обращается к Google, у них юрисдикция тоже США, то есть они напрямую обращаются в Google, который юрисдикция США, с нарушением тех или иных авторских прав. Если я что-то недорассказал, задавайте вопросы в комментариях, я более детально на них отвечу, а может запишу следующее видео по вашим комментариям. Я их читаю, да, действительно я на них отвечаю, поэтому если вдруг это какой-то ваш комментарий не ответил в другом видео, такое может быть, хотя маловероятно, напишите мне лучше в соцсетях, например, в Телеграме, и я вам обязательно отвечу. А также не забывайте подписываться на наш канал, задавайте просто комментарий, а если вас интересуют услуги по SEO-продвижению, я могу сделать вам бесплатный аудит, детальный план продвижения, и это все можно сделать, если вы просто отправите ваш сайт на нашей главной странице. Всем спасибо и пока-пока!